Братва, здорово. Вот так. О, здорово. Фу, запыхался, пердолил пешком, да дует долго. Пробуем запускаться. Сутки отстоял на дожде. Так, пусть тарахтит. Надо обойти колеса, посмотреть. Блять, по дурацкой привычке еще опускаю стекло, думаю, что закроется дверь. Она не закроется, Лена, у тебя теперь работает все. Так, обходим автомобиль, чтобы все было в порядке. Все почти в порядке. Тарахтит, слышно как? Ну, более-менее приемлемо. О, сейчас надо немножко покататься. Сейчас. Ух ты, это что ты делал сейчас? Прогревочные обороты, короче, не знаю, сейчас посмотрим, какие, как, чего. Что хотел сказать. Весь день сегодня мне не давал покоя вот этот вариант. Не вариант, а вот эта ситуация, когда включаешь нагрузку, ну, прогретый двигатель, включаешь, например, фары, и ничего не происходит. Хотя он должен подкидывать обороты, ну или как-то хотя бы их там что-то как-то с ними делать. Все-таки какие-то непонятки происходят с клапаном холостого хода. Знаете что, еще один вариант хочу попробовать. Вот я там несколько серий ранее говорил вам, там я подпиливал флажочек такой, типа он там цеплялся и клапан не крутился. Сейчас, разумеется, я уже не буду снимать, не хочу дроссельную заслонку. Что сделаю? Сейчас вот эту электрическую часть, ну, магнит сам откручу, подкину шайбочки небольшие, ну, то есть его чуть-чуть отодвину от корпуса. Почему? Потому что вот то колечко, которое я подобрал, мне кажется, оно тоньше немножко, чем то, которое должно быть там. И может быть как-то его поджимает, там уже он плохо работает, потому что когда по нему постучишь, он сбрасывает обороты. А так как будто бы подклинивший. Может быть его поддавило еще корпусом. Попробую чуть корпус отодвину, не знаю, посмотрю. Попробую. Вот все. Вариантов больше нет никаких. Ну как никаких? Есть, конечно, варианты. Это поменять, например, этот клапан полностью. Но это пока что не наш вариант, не наш случай. Надо попробовать еще немножко к нему приколупываться. Ездят всякие тут люди. Сейчас поедем тоже. Он, кстати, подскинул немножко обороты. Может, все-таки он работает. Вообще, сегодня снова читал немножко так урывками, когда было время, форумы про всякие такие, ну, про вот эти двигатели. И понял одну вещь. Все-таки вывод сделал один. Это капец какой неудачный мотор в плане вот этой дроссельной заслонки и холостых оборотов. Все, у кого есть такой двигатель, и кто зарегистрирован на форуме хотя бы раз, вот там с 2010 года я читал переписки, хотя бы раз писали, что вот у них плавают обороты туда-сюда, и каждый лечил по-разному. Кто-то просто промыл, кто-то там поменял на контрактную, кто-то клапан поменял на контрактную, кто-то клапан поставил от какой-то другой тачки. Кстати, я себе даже где-то зафоткал. Сейчас прочитаю. Подходит, говорят, хорошо подходит и работает клапан от Toyota Vitz с литровым двигателем. Двигатель 1S ZFE. Вот встает, пишет как родной. Только там трубки тоньше, которые под охлаждающую жидкость. Надо что-нибудь там колхозить. Так, все, хватит сидеть, разглагольствовать. Так, ну включил дэшку. Пробуем с Богом. Давайте поворот даже включим. То, что трафик как в Мумбаи, бля. Так, поехали. Что до этих? Я что еще нервничаю, потому что он, ну вот, не газуя, он раскатывается как-то не очень хорошо. Наш дует тоже так делает, и этот тоже. Но это все свидетельствует о том, что клапан холостого хода неправильно работает. И еще один момент про магнит, который вот на этом клапане установлен. Ну, пока еду, я буду болтать, терпеть. Как его прозванивать? Я там прозванивал, в общем, может быть, сейчас еще раз покажу в гараже.
его берешь, звонишь, звонишь, пофиг. Тестером он, ну, у него какие-то там сопротивления есть. Ножки меняешь туда-сюда местами. Я покажу, в общем, как. Что-то там есть, он как-то откликается. Все три абсолютно, вот тот, который сейчас здесь стоит, и два, которые у меня были, они одинаково звонятся. Но один чел писал на каком-то форуме, я уже запутался где. Типа у меня такая же проблема была, там скакали обороты туда-сюда. Этот клапан звонить пробовал, на нем был какой-то прозвон. Он купил другой какой-то новый, или не помню какой, и он вообще никак не звонился, вообще никак. Ну, напомню, он с контроллером. Ну, не знаю, если я такой капец какой везучий, то их все три убитые магнита, тоже не знаю, небольшая вероятность, наверное, а может наоборот большая. Вот я сейчас не газую, ногу убрал вообще, он как бы он едет сам, как будто на автопилоте. Давайте газанем. О, подрывается он, конечно, просто хорошо. Приходится его придерживать, короче. Наш тоже так, по чуть-чуть, потихоньку. Ой, что-то хрустнуло. Как бы не пружинка где-то какая-то, не в порядке. Вот такие дела, ребята. Сейчас хочу заехать в гараж, попробовать еще подсунуть шайбочки, ну, отодвинуть немножко этот магнит. Если покажу прям наглядно. Прям саму заслонку не буду снимать, дроссель уже, ну, нет смысла в этом никакого. Отодвину, попробую, запущусь. Если будет подсос воздуха, потому что, ну, я же его отодвину, вполне вероятно, что уплотнения не хватит. Тогда, ну, обратно все верну, здорово. Если подсоса не будет, вот он, видите, я не газую, он разгоняется, так не должно быть. Ну, тогда обратно все верну и все, а может быть полегчает ему, посмотрим, короче, сейчас. Еще один эксперимент, никак не могу успокоиться, ну, потому что не нравится мне это. Вот. Если ничего не поменяется, ну, хрен с ним, что поделаешь тогда. В принципе, я так понял, очень многие люди ездят вот с таким вот поведением автомобиля. Вот. Ну, вообще, никаких провалов, не глохнет, ничего. Вот на паркинг встал, более-менее обороты. Вот не добавляет он, не накидывает. Но они, наверное, высоковатые, поэтому он не накидывает. Фары включаю, ничего не меняется. Дэшку включаем. Блин, тоже как будто бы добавил. Очень неплохо, ребята. Я не говорю, что там прям трындец, почему я лазю. Я лазю, потому что мне интересно просто. Ну и хочется какого-то чуть больше результата получить. Да, у Лены тут еще есть вот список желаний. Вот он, Лена. Я сейчас его сам почитаю. Может быть, я что-нибудь из этого списка желаний как Дед Мороз исполню. Так, все, ладно, я заезжаю и покажу вам, чего я хочу еще сделать. Вот сейчас для себя запомнил, зафиксировал, какие обороты у него. Попробую шайбы кину, все соберу, заведу, выйду, прокачусь. Если хуже, уберу обратно. Если лучше, классно, радуюсь. Если ничего не поменялось, тоже уберу шайбы и все нахрен тогда. И уже все, отстану тогда от дросселя. Если, по крайней мере, машина не будет больше педрить. И почитаем что-нибудь здесь. Ладно, сейчас. Под вот этот магнит. Сейчас я его откручу. Немножко назад хочу его подать. Шайбочки забрал. Туда их подкину сейчас и попробуем запустимся. Посмотрим, что будет как. Ребзя, вот смотрите. Сам клапан, вот сама заслонка в идеале просто. Видите, она под своим весом падает. То есть она точно не подкусывает, 100%. Это очень-очень хорошо. Вот он был. Вот сюда вот сейчас попробую. Вот сюда вот закину шайбочки, чтобы чуть-чуть его подать назад. И по прозвонке, вот смотрите. Вот давайте их 3 штуки положим. Блин, как бы вам показать-то? Сейчас попробую как-то одной рукой. Как же быть-то? Сейчас 5 секунд.
Готово. На средний контакт кидаем минус. Видите, 637. Это средний правый. Следующий контакт, крайний левый, 870. Короче, 870, 630. В другой втыкаем. Так же само. 540, 614. О, а тут поменьше. Третий датчик 540, 690. Прикиньте, да, вот эти мои два чуть-чуть сопротивление другое, а первый, который стоял, 700. Ну давайте какой-то из этих поставим. Что нам, долго что ли? Вот. Кстати, интересно, как, насколько это будет эффективно или нет. Я уже запутался, какой из них кто. Здесь микроконтроллер, про них информации вообще ноль нафиг. Что-то внутри, как устроено, как его правильно прозванивать, нету. В русскоязычной литературе ноль нафиг. На английском тоже ни хрена не нашел. Поэтому все. Давайте сейчас вот этот вот средний. Ладно, вот этот вот вообще для чистоты эксперимента. Сейчас я его протираю, кидаем туда колечко, шайбы и закручиваем и тестируем. Подкинул шайбы. Прикрутил. Сейчас будем смотреть, что. Еще знаете, что сделал? Лена, это тебе. Тут заглушка стояла от кислородного датчика. Вот такая. Я ее убрал, поставил все-таки сам датчик, лямбду. Но это старый, бэушный, я понятия не имею, работает он или нет. Он должен быть в сети. В сети. Комп его должен видеть. Пусть с него показания будут хреновые. Это лучше, чем совсем говно. Если будут совсем плохие показания, мне кажется, комп врубит просто аварийную программу и не будет на него смотреть. По крайней мере, ошибка не будет гореть. Ну и вообще посмотрим, как он себя будет вести. А вот прямо сейчас и посмотрим. Сейчас запускаемся, выезжаем для тест-драйва. Я скидывал клемму, сейчас посмотрим, что будет. Запуск. Так, а чек все равно гореть, но надо будет почитать ошибку потом. Наверное, мало времени просто, я чуть-чуть ненадолго скинул, надо будет посмотреть, что за ошибка. Так, окно опущу, чтобы глушить, заводить было легче. Да, чек горит, фиг с ним, оставим. Холостые, кстати, неплохие, выезжать будем сейчас. Надо выехать, крутануться здесь по гаражам. Фу. Блин, тороплюсь на скоростях все, чтобы максимально успеть. Так, ну сейчас просто кружочек крутнемся. Посмотрим, как он себя будет чувствовать на передаче, как чего поменялось, не поменялось у нас что-нибудь. Ой, когда спрыгивает сзади, что-то хрумкает, такое ощущение, что что-то как будто бы с пружинами, какая-то хренотня. Не знаю, трудно сказать, поменялось что-то или нет. По-моему, вообще ничего не поменялось. Надо дать ему потарахтеть, что ли. Да, сейчас его на улице оставлю, пусть потарахтит. Но нет, он опять так же и разгоняется. Сейчас посмотрим, что на паркинг, когда встану, что будет. Блин, как же ты замучил меня уже. Пусть потарахтит, короче. Пойду перекурю, наверное. Да, и почитаю бумажку. Список желаний. Чё ты, собака, не сбросил ошибку, интересно? Ладно, считаю эту же ошибку. Так, друзья, покатался я, сейчас его еще выгонял. Ошибка по лямбде не ушла, но не знаю, либо это лямбда убита, я плохо помню, откуда я ее взял. Хрен на нее. Сейчас вытащил предохранитель EFI, оставлю так. Пусть, может быть, просто комп не успел разрядиться, ну, конденсаторы не разрядились, и он не забыл ошибку.
Завтра поставим обратно, заведем. Если ошибка останется, то ее считаем. Если нет, даже если останется, как бы хрен с ней. Просто лямбда теперь будет стоять, и так лучше намного. Собрал шиномонтажный станок, потому что меня задолбало это спускающее колесо, блин. Я его снял, ну и нашел причину сразу. Вот он. Видно? Саморез собака. Сейчас будем разбирать это колесо. Блин, какие они маленькие и легкие. Так прикольно. Разбираем колесо сейчас. Будем его клеить самостоятельно. Ну, коли я умею, что нет-то, да? Да, и тем более возможность есть. Почему бы и не заклеить? Так, ну и говорю, это вообще фигня, задолбала. Постоянно его подкачивать приходится. Вот так. И по списку желаний листочек, который хозяйка мне, мама для себя выписывала, но я помню про него и попросил его почитать. Из этого, Лена, списка желаний, тут печка только осталась. Но я посмотрю и на нее тоже, не знаю, что там. Написано, что печка не регулирует, куда дуть. Сейчас стоит на стекло и в ноги, а колесом крутить бесполезно. СТОшники, ребят, сказали, надо снимать панель, снимать всю печку. Посмотрим, короче. После того, как колесо заклею, сейчас я его отожму. Резина-то хорошая, японская. Что за резина, кстати? Или не японская? Йокогама, господи, конечно, это супер резина. С ней работать будет просто одно удовольствие, ребятки. Ух, классно. Короче, сейчас я его отжимаю. А с вами, наверное, не получится. Нет. И не буду, я где-то когда-то снимал, есть про это серия. Я сейчас просто выключаю, сам работаю. Занимаюсь колесом, его поклеим. Доколупаемся до печки. Что с клапаном? Я же не сказал, покатался и все, и бросил. Никаких изменений особых не произошло. Ни после подкладки этих шайбочек, ни после вкручивания лямбды. Блин, большое ощущение и подозрение, что у меня все три вот эти магнита убитые. Кто-то же один писал, что типа рабочий вообще никуда не должен звониться. Вполне допускаю, потому что я знать не знаю, где я их взял. Это какие-то помоечные. Вот, ну, как бы все. В принципе, она обороты все равно держит, они не скачут, не прыгают. Ездить можно. Наш дуэт также, в принципе, работает. Ну, мой, который у Тани, у супруги. Поэтому все, здесь ставим галочку. Ну я по лужам сейчас погонял, там у нас есть в гаражах лужи. Не знаю, ничего, все работает нормально. Вот я говорю, завтра еще поставлю колесо. Еще посмотрю, что там с печкой. Если успею, то... Ну и дождя нету. Вроде как на завтра еще обещают. Печка, и, наверное, отдавать буду машину. Уже как бы все. По крайней мере, то, что я хотел сделать и должен был сделать, я сделал, ребятки. Так, ладно. Я занимаюсь колесом. И перед тем, как идти домой, ну, вам еще что-нибудь расскажу. Так, друзья. Колесо разобрал. Покажу сейчас, что там. О, кувалда. Не мог одну сторону отдавить. Одна сторона лицевая отдавилась, вообще 0 проблем. А внутряк что такое, как? Вот такой саморезик. Ездил, за него колесо падало, спускало постоянно. Завтра уже буду клеить, сейчас уже все поздно. Видите, темно опять. Пока домой там, пока умыться, помыться. Так, что с мотором, с холостыми, со всеми этими делами? Все, как я уже сказал, принял решение так оставлять. Приемлемо дуэт работает, ну не идеально, но он у нас и не новый, ребятки. Фу, надо теперь ездить на нем побольше. То, что я тут по гаражам пошоркался, это, конечно, фигня. Но вот надо сейчас вот из списка желаний доделаем уже, что тут кого, и машину отдадим. И хозяюшка пусть ездит. Ну и потом, ну как бы тест-драйв уже непосредственно на ходу, в эксплуатации. Но я сейчас сколько смогу поезжу. Здесь вот пока он у меня будет еще пару дней. Что-то может быть еще высмотрю. Ну а так, пока он работает приемлемо.
тачки всякие гоняют. Фу. По колесу завтра заклею его, соберу, на место поставлю. Сразу приду побольше, чтобы времени было, то что уже все. По этим датчикам, блин, дилемма, конечно, дилеммища, я бы сказал. Все три одинаково звонятся, неужели все три убитые? Что-то не знаю. Но вот если верить всяким форумам и умникам, которые там сидят, ну, походу, да. Скорее всего, убитые, потому что я снимал сейчас, это классно, что я лазил туда. От руки крутится просто идеально, вот просто идеально. Никаких закусываний, ничего нету. Просто тачка не может им управлять. А не может им управлять, ну, возможно, потому что он убитый. Вообще конструкция, как, конечно, капец какая ненадежная. Еще читал, что с двигателя 4А, по-моему, вот этот узел подходит там с какими-то доработками. Какую-то одну дырку надо заткнуть. Но 4А это настолько старые двигатели уже, что сейчас искать... Не знаю. Предлагаю ездить так. По крайней мере, пока он сильно не начнет чудить. Так, холостые более-менее. Тарахтит, работает, не прыгает, не скачет, ничего. Все. Оставляем так, с движком нормально все. Итак, подводим итоги. Список желаний, еще печка. Там в списке желаний осталась печка. Я гляну. Если смогу починить, сделаю. Если нет, ну тогда нет. Тогда надо СТОшников слушать и все разбирать, там смотреть. Со снятием панели и так далее. Так, машинки, ну, что смог, что успел, что в моих силах, то я подделал. Будет ездить еще 100 лет. Ну, а на сегодня все, ребятки. Вот так. Всем пока, хорошего настроения. Будьте счастливы. Че попало к гаражу, капец нафиг. Просто всем давайте, до свидания, увидимся еще.